За эти полгода я собрал 600 тысяч, хоть частично, но помогли нашим бойцам. Чувствовал себя украинцем, чувствовал себя патриотом. Ежедневно в 9 часов утра я выезжал на этой коляске каждый день, как на минном поле. Едешь туда, а домой больше не возвратиться. Не столько волновали орки, как местные коллаборанты. Они могли сказать, вот этого человека нужно убрать. Люди слышат гимны, калину, мелодии все украинские. Они радуются, верят, что сброя они сыры, наша армия придет и освободит их в ближайшее время.